Здравствуйте, дорогие друзья! Это моя новая мастерская. В прошлом году все лето я ее строила. Viva Cats называется. Изготовлена из блоков, отделана натуральным камнем со штукатуркой. Пройдем дальше. Вот это другой ракурс с западной стороны. Тут 3 окна, они достаточно высокие, чтобы можно было, чтобы в мастерской хорошо проходил свет. Было всегда удобно работать. Высота потолков в мастерской 3,5 метра, что позволяет делать любые ростовые куклы, в том числе даже высокого роста. Пройдем дальше.